снижение уровня тестостерона, снижение либидо и так далее. Скажите, пожалуйста, вот я ждала этого вопроса. Храп и остановки дыхания. Это про гормоны? И ответ, конечно, да. Конечно, да, это про гормоны, потому что если человек а, автоапноэ просыпается 3-4 раза за ночь, то он теряет около 25% тестостерона. Это приблизительные цифры, мы не можем точно сказать, потому